продолжение. 4-я часть. Самая эпичная. Они начали отстреливаться по жесткому. Прям вот та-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 та. Прям был жесткий. И Кеша нашел, после этой войны, нашел в тачке у Тучки пульт от ядерки. Так вот, пошли они дальше, точнее поехали. Вдруг они увидели гигантскую толпу зомбарей. Они остановились, отстрелились. Они встали, побежали, отстрелились они. Они упали, встали, побежали. Тучка говорит: да блин, да чё они такие живучие? Отстрелились. Вроде упали, сдохли. Но вдруг прилетает гигантский зомбарь, у которого есть крылья. Они начинают по жесткой дрифтить, просто вот так вот. Кеша отстреливается просто по жесткой. Та-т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 а. Вот. И потом самое жесткое. Он упал, и тачка перевернулась от такого жесткой ударной волны. Тачка отлетела на 60 метров. И там печальная новость. Наш водитель сломал руку. Пришлось ехать в больницу, но этот гребаный зомбарь еще жив. И потом Кеша сел за пулемет и начал отстреливаться. Но пульт от ядерки он не стал не стал тратить, потому что он на радаре увидел то, что очень близко, очень близко был один такой зомбарь. Босс зомбарей! У него были 4 руки, у него торчали пулеметы из живота, ну и зубы еще из горла, и язык тоже. Вот. И был он очень гигантский, и у него были крылья также. И вдруг Кеша запульнул в него 2 петарды, и он подох. И они спокойно отправились в больницу. Отправились, перебинтовали Тучку и нашли еще 6-ю часть от холодильника. И нашли еще лекарство для того, чтобы излечить людей. Вот. Вышли они и вдруг увидели того самого босса зомбарей. Они приготовились к бою, и продолжение следует.